Заранее я взял билеты на 19.00 вечера для того, чтобы прибыть в Киев. Буквально в 17.00 пришел работник края дела, принес документ, я могу, кстати, его продемонстрировать. Это не постановление Генпрокуратуры, это просто письмо, по которому они мне запрещают вчера покидать дом. И поэтому я вынужден был сдать этот билет, взять новый билет на 7 утра и дальше уже прибыть в Киев. Я знаю, что по этому поводу было много волнений со стороны правоохранительных органов. Они в шляпах с газетками стояли за каждым углом. Ну, знаете, как шпионы. Так, вы смотрели, правильно ли я двигаюсь. Поэтому я еще раз через средства массовой информации хочу довести до заинтересованных правоохранителей о том, что у меня нет никаких намерений э, каким-либо образом э, избегать правосудия, избегать следственных действий, там, препятствовать в этом кому-либо. То есть я открыт для общения со следователями, я готов к справедливому суду, так как этого требует закон. То есть следствие просто боялась что вы проводите ночь в столице? Я не знаю, чего они боятся, тем более мои иностранные паспорта находятся тоже у них. А вы рейсовым летаком сегодня Я Рейсовым ли летаком, эконом-классом, как Арсений Петрович Яценюк. Сегодня же правильно? Да, но да. да. да, да, я так понимаю, что у меня разрешение на один день, Книжечка. и поэтому я сегодня вечером не вернусь. Так а я у вас есть документы, которые вы сказали, что вам Да, приятно. сейчас, секундочку. Там я адвокатам отдал. Вот этот документ, по которому мне э, запретили федерацию, там у них есть копия письма. Да, да, да. Сейчас. А у вас с собой урывки Торы? Да, это, это Тейлин, Тейлин, да. Как раз читал про суд. Я могу рассказать хорошую притчу про, ну, про суд, если хотите, пока у нас есть пауза. Знаете, э, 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 в... У иудеев одним из знаменитых судей был сам царь Соломон. То есть он был и царем, и верховным как бы судьей. На самом деле, согласно Торы. И вот в один прекрасный момент он столкнулся с таким спором. К нему пришли две женщины. Они привели с собой ребенка. И они не могли его поделить. Одна женщина говорила, это мой ребенок, другая женщина утверждала, что это ее ребенок. И тогда справедливый судья, царь Соломон, предложил этим женщинам разрезать пополам этого ребенка, чтобы каждой досталось по половине. И одна из женщин сказала, я согласна. А вторая сказала, нет, я не согласна, пусть тогда другая заберет ребенка, лишь бы он был жив. И вот так осуществилось правосудие справедливое. То есть только истинная мать заинтересована в сохранении жизни своему ребенку, даже жертвуя материнством. Да? Поэтому как бы он присудил именно той женщине, которая согласилась сохранить жизнь ребенка. Какие-то аналогии с собой здесь идти в этом... Это Ой, это давайте просто, не будем... Это без аналогий, я <губляться> просто вам рассказал притчу. Да. Так, а теперь документ, Потримайте, будь ласка, на камеру. Да, пожалуйста. Значит, вот я обращался... Сейчас, секунду. Вот... Нет, нет, там есть Нет, документ. это Макеев, раз... это как Это другой документ, по которому мне запретили ехать. Поэтому разрешили, да? Поэтому... Это мое обращение. Да. А, минуточку, нет. Дозволяю предозрение. Макеев, Макеев Шаумяна, да, для участия в заседании. Какие виды с 17-го, Это просто дозвол, да, это не то. Там в папочке лежал документ. Пусть дадут всю папочку, я покажу. А там был документ, по которому они не запрещали. Нет, Пошу, это не этот документ. Он говорить, що надається дозвіл тільки на один день, на 17-11 для участі засідання апеляційного суду. Тобто 17 число воно включає і дату виїзду з Дніпропетровська, і дату повернення. З 0... А Є ще письмо, там де е, райдіє жахневий дозволяє виїхати. Ми обращалися. Вони дозволяли виїхати. Чого нема? Ну, Коротше, во добре. Ані обмежили час е, е, перебування в Києві. Сегодняшним днем, хотя я заранее обратился к положению по закону в Генеральную прокуратуру в районе.